Сегодня мы будем изучать вот такие стиральные машинки. Почему, друзья, они стучат? Наверняка у вас у всех стучит. Вот так, смотрите. Видите, какой стук? Почему так стучит? Потому что активатор вот этот сломанный, негодный. Многие люди говорят, налейте воды и все перестанет, будет хорошо. Нет, ничего не будет. Что оно будет? Все поломано. Ничего не будет. Вот здесь, например, смотрите, слушайте. Воды тоже нет, друзья, воды нет. Это полностью на сухую. Без единой капли воды. Все сухое, видите? Видите, как она работает тихонечко и как это? Что такое перестало? Не понял, наверное, я уже. То остановилась, чтобы включиться в другую сторону. Сейчас включится. Это, наверное, тоже попало на реверс. Сейчас в другую сторону включится. Вот. Ой. Выключил. Видите, как тихонечко работает? Что в ту сторону, что в ту сторону. Тишина. Тишина. Вот. А здесь видите, как... И вода там не поможет. Знаете, как тихонечко. И вода там не поможет. Выключаю. Рассказываю, в чем суть. Вот такой активатор, видите? Втулку первым делом надо поменять. Сальник. Втулка, сальник. Ну и может весь активатор тоже. Вот пошел на базар, купил, конечно, стоит 10 евро. Этот комплект. Недешево, конечно же, недешево, друзья. Ну, что ж делать? Тогда выкидывать его так ногой. Нет же, поменяли. Вот и пользуемся. Сальник. Вот поменяли, сейчас будем здесь менять. Вот, кстати, обратите внимание, какой крутой сальник. Видите, с двумя прокладками. Ну, тут типа держит. И тут типа держит, да. Ну, все, тогда всем пока. Подписывайтесь на канал, кто хочет. Или лайки ставьте. А лучше напишите что-нибудь. А то думаю всегда, что мои видео не мои смотрят.